Мы возвращаемся к местным новостям и местной информации. Начинаем гостевой блок. И с нами в студии Сергей Самарский, депутат Северодонецкого городского совета. Сергей, добрый вечер. Добрый вечер. Сергей, мировая заключена в Северодонецком горсовете. Знаем, что на одном из местных телеканалов об этом заявили и мэр Казаков, и депутат Северодонецкого горсовета Будков. Но в то же время суды продолжаются, и никто свои заявления не забрал, и претензии остаются к... Как работает Горсовет сейчас? Ну, прежде чем начать свое выступление, хочу сказать, что хочу поздравить все-таки знаковое событие для Украины. Это оно знаковое для Луганской области. Это гран-при ваш, который вы завоевали. По счастью, там, где фактически захватили Савченко. и возвращение Савченко на родину, это, это очень знаковое событие. Ну, хочу немножко еще. У меня тоже в семье знаковое событие. Хочу сказать, что дочери сегодня день рождения, которая взяла мисс, ну победила в номинации мисс Донецкая мисс зрительских симпатий. Поэтому как бы для меня это эти праздники и то, что вчера произошло, может быть добавится к тем моментам, которые все-таки будут радовать жизнь города областного центра. Ну, будем Значит, надеяться, что донька да. пошла у батька, и у вас так само много симпатики. Да. А, ну, теперь конкретно по данной ситуации. Конечно, вчерашний ролик, который был Будкова и Казакова, немножко вызвал шок у всех. То есть, как бы, у тех людей, которые, как мы называем, демократические силы. Буквально вчера еще готовился, ну, возможно, решение суда, по которому Казаков восстановит, готов, готовился опять отстранение Казакова от занимаемой должности, это все готовилось, то есть мы готовились точно так же. Мы понимаем, что то, что сегодня произошло, это не благодаря, а вопреки. Это, потому что суды идут, потому что работа общественных организаций в городе, работа СМИ в городе, то есть как бы... Но то, что вчера, пошел процесс примирения, я считаю, что это Хорошо, мы готовы на него. То есть мы разговаривали, демократические фракции, наш край, самопомощь, солидарность, мы проводили беседы. Мы изначально, еще когда только закончились выборы и во втором туре победил Валентин Казаков, мы изначально предлагали те же паритетные условия, на которые вроде бы сегодня согласен ОПаблок. Но как это пойдет дальше, я пока не могу сказать, потому что я не знаю. Но мы готовы работать в нормальных условиях. Тем более, понимаете, кто бы ни был мэром, кто бы ни был у власти, будут, зайдут ли туда представители демократических сил, будет ли это по блоку. Все равно мы будем следить за тем, чтобы все было прозрачно, демократично, чтобы все строилось. Вот вы посмотрите, кто мешал по блоку фактически в большинстве работать, ремонтировать дороги, крыши. Мы же не мешали, мы просто освещали, что есть проблемы, судились. А вы берите работать, как это делается во многих местах. Но, очевидно, это команда не профессионалов. Я думаю, часть людей из этой команды будут э, отстранены будут набираться профессионалы, в том числе и с нашей стороны. Если этот процесс будет продолжаться, я считаю, что это только исключительно польза для города, который сейчас является областным центром. Я думаю, что как бы, заявление губернатора Юрия Григорьевича о том, что он идет к примирению, о том, что надо примирять, это те первые шаги, которые все-таки, я думаю, что и с его участием все-таки идет примирение в нашем обществе. Ведь по большому счету мы депутаты городских советов, мы ну, не столько политиками, политика должны заниматься, сколько дорогами, крышами. Вы же посмотрите, дороги не ремонтируются, крыши не ремонтируются. День города через через пять дней. Поговорим о номере живого эфира 050 210 -08 98 Телефонуйте, что-нибудь, Севердончаныч, у сети, кто нас видит и слышит, кому близка эта тема, ситуации у Севера кому близки те или иные позиции. Висловлюйтеся і говоріть. Пане Сергію, тим не менш виглядає так, що е, ну, звичайно, річ така собі: ну, от якби е, ну, не знаю, там ситуація сталася так, що вибори були при е, позаминулому губернаторі при Москалі, так, так само б сіли б за стіл перемовин, так само б, скажімо так, домовилися, підписали меморандум, а потім е, щось сталося. І якісь, скажімо, так не знайшли порозуміння. Прийшов е, новий е, губернатор, знову сіли примирилися, потім третій, і і так далі. Ну, це прямо усі, ну такі більш-менш адекватні люди, які можуть аналізувати, пов'язують із позицією Юрія Гарбуза саме з його позицією, тому що е, ну чесно кажучи, коли двоє чубляться, краще е, безпосередньо і. одному и іншому якось всыпать, чтобы вони врешті-решт до тямы Это было так, чи не так? Ну, судить сейчас еще очень сложно, потому что Юрий Григорович работает всего тут еще месяца не отработал. Ну, по крайней мере, те первые посылы и первые. Ну, я встречался с ним уже как представитель средств массовой информации. Мы встреч- я встречался с ним как депутат, то есть как бы мы общались. То, что он говорил, в принципе, это все правильно. Самое главное, что на сегодняшний момент есть, все-таки в области должны быть руководить те люди, которые все-таки выходцы из области. Почему? Я объясню. Ну, вот смотрите, я житель Севердонецка, да? я болею за Севердонецк, ведь когда Севердонецк был захвачен, я мог остаться в Киеве, я мог жить и работать, но я болею за город, я вернулся сюда. Точно так же Юрий Григорьевич, он житель Луганской области. Я думаю, ему то же самое не хочется, чтобы, чтобы развивалась, чтобы не была область, область не последних, а была на передовую позициях и то что он заявляет о том что надо договариваться но ну это действительно так как бы там ни было, когда я был один депутатом против 49, да, это был один вопрос. Сейчас нас уже больше, уже да, как бы демократия, хотим мы, не хотим, она побеждает. Но для этого все равно нужны какие-то ну, силы более весомые, потому что, мы ну, понимаем, губернатор ⁇ это человек, который работает напрямую с областной обл... полицией, с областной прокуратурой, с областным СБУ. То есть он может каким-то образом влиять, подсказывать и так далее. То есть, а мы понимаем, что если все в законном русле, то фактически, кто бы ни был у власти в городском совете, в любом или в райадминистрации, если все в законном русле, то фактически ни влево, ни вправо никто нарушать этого не будет. И я думаю, что ну, к Москалю, ну, Москаль хороший губернатор как бы в, в одном направлении. Ну, Георгий Тука, ну, больше, я не знаю, я сталкивался с тем, что он больше через средства массовой информации, через социальные сети работал, чем с людьми и так далее. Ну, по первым шагам Юрия Григорьевича, ну, пока мне нравится, я честно скажу. И я даже, это, связывая вот это событие о примирении, я даже связываю о том, что вот он сказал неделю назад, ну, дней 10, да, что такое будет, что я буду настаивать, я буду влиять, я буду пытаться, чтобы это все сделать. Ну, как бы мы видим, что на сегодняшний момент это произошло. Получится ли дальше или нет? или останется на этом, я не могу сказать. Но мы, еще раз говорю, мы готовы разговаривать, мы готовы идти как на перевыборы, мы готовы разговаривать, работать э, вместе, потому что все-таки на сегодня народ ждет. Ну, война войной, но все равно кушать хочется, дороги хочется, чтобы были. Ну, как это можно, что к нам приезжают бесплатно представители э, драмтеатров там или э, с Одессы или с Ивана Франковска, у нас не выделяют, бесплатно приезжают, у нас не выделяют им места чтобы провели концерты или провели там спектакли. Ну, как это так? Я не понимаю. Вот это противостояние, оно не приводит к хорошему. Во-первых, все нервничают и воюют друг с другом, а с другой стороны, 120 тысяч населения плюс переселенцы, ну, мы ради них фактически и приходили во власть для того, чтобы им сделать хорошо. И это должна быть наша заслуга, чтобы все-таки жизнь города возобновилась и жила дальнейшей жизнью и развивалась. Тем более, Сьогодні ці важливості, по тому, що міжнародні організації допомагають, і... Ну, давайте про допомогу про гроші, Знаєте, тому що красиво з політичної точки зору так само було красиво і під час підписання меморандуму одразу після виборів. Коли ну не знаю, Георгій Тука сказав, мабуть, пророчі слова. Що дай Боже, щоб ви за місяць не там чуби одне одному не пообдирали. Так воно і сталося. Ну фактично, так. якщо так, так метафорично сказати. А, і тим не менш є гроші і є багато. Цікавих моментів, котрі юридично вже, скажімо так, ну, не повернути, дійсно не повернути. І тим не менш була вчорашня зустріч, ось ця, ось ця скажімо так, зустріч така: зустріч, заява, діалог, не діалог, інтерв'ю, не інтерв'ю, обопільна заява. Назвемо це так. Нехай воно мало такий формат, начебто, дискусії, начебто якогось якоїсь програми. Ви вважаєте це відверто? Вы знаете, это ну, частично натянуто, потому что это называется принуждение к действию. То есть как бы мы вынудили своей работой, чтобы работой, судами, для ну, теми действиями, которые сегодня проводят общественники и политические силы. А что конкретно? Давайте ну, конкретнее, пожалуйста. Вы говорите, судами то понятно. Есть суды, да. юридическая да. площадка, и суды продолжаются, они не закончились. А есть вот своей работой. Что конкретно вы змусили сделать э, Реально, конкретно, от ви, ваші публічники. Чітко що це добилися ми. Нехай навіть, там, як казали ще кілька днів тому, там, узурпатори влади, нехай вони там незаконні. Що ви зробили? Ну, давайте... що було ось така, така вчорашня заява. Давайте візьмемо перше. По-перше, у нас є средства масової інформації, які освіщають те, що відбувається в городському соєті. Що дійсно відбувається. не то, то же, медиа -вплив. Нехай, да так. медиа влияние суды медиа вплив да живче. плюс как бы определенные митинги сборы подписей. ну вы знаете что мы пикетировали, пикетировали прокуратуру когда было указание следственным органам закрыть уголовные дела которые явно мы выигрываем по этим уголовным делам суда а их закрывают как, как будто нет состава преступления ну, мы только тиск через да, массы через да людей. да да и кроме того ну э, Постоянно пытаемся uh, оказывать давление, люди люди приходят, кроме того, на сессии городского совета для того, чтобы высказать свое мнение, они же видят, что творится в городе, народ сам высказывает, не только мы, наше дело донести, рассказать. Вы говорите, что дахи ремонтировать, дороги какие-то, ну скажем так, ну, обеспечивать uh, людьми, что uh, конкретно, есть конкретный пример, что вы, попри uh, чвары, сделали? Ну, Смотрите, смотрите вы. первое, э, ни, одно, ни один проект решений от демократических фракций э, «Солидарность», «Наш край», «Самопомощь» не были приняты. Никакие. Ни по СМД, ни по ЖЕКам, ни по предложению по внесению в регламент. Ничего не было принято. Поэтому э, понимали, что кроме как давления через улицу, через средства массовой информации, через Суды? людей, mm -hmm. мы этого, другого выхода Понятно. нет. Спасибо. У нас Игорь Будков сейчас на линии. Пан Игорь, доброго вечера. Доброго вечора. Дуже приємно вас чути телефоном. Ви з нами на живому зв'язку у студії Сергій Самарський. Пане Ігорю, учорашня, ну скажімо так, опопільна заява. Називомо це так за форматом. Це такий день міста об'єднав і спільне бачення майбутнього міста. Знайшли спільну мову чи тиск обласної влади? Як ви це назвете? Ну, обласна Обласне взагалі при чому? Вона ніяк не участвував. в этих переговорах. Это, во-первых, добрая воля Казакова, который э, ну, как бы попросил ну, на переговоры. А во-вторых, наша добрая воля на эти переговоры согласится. Больше ничего там не было. Как решились на мировую и что означает вчерашнее заявление ваше? Теперь Северодонецкий горсовет будет работать сообща, но есть до сих пор судебные дела. Ну, вчера, вчера и позавчера были переговоры, на которых мы определили принципы и цели. Поняли, что мы сходимся всем направлениям. И если, если все так и будет, как договаривались, то Казаков будет голосовать вместе с нами. А про что домовились, если можно коротко, в двух словах? Ну, речь не шла о каких-то конкретных делах. Речь шла о том, что необходимо работать на развитие города, необходимо uh, самим, самим решать проблемы без участия тут депутатов, которые недавно появились в нашем городе. И нашли понимание в этом в этих вопросах. То есть за местным таким географическим uh, пунктом у графе yeah. места народжения єдна... у все и нашли спильную мову? Нет, это скорее, понимаете, это скорее здоровый местный патриотизм. То есть я бы так это назвал. Кого ви, Які зміни ви е, бачите спродукує ось такі домовленості, якщо все буде чесно, день міста е, пройде на ура е, і потім почнеться робота. Які зміни у, е, у не знаю, там, у апараті, е, апараті міської ради? Ви передбачаєте, ви прогнозуєте? Ну, Більших змін не очікується. Може бути, будуть такі -то точні там. -то. Где-то кто-то. Ну, в основному команда сохраняється по в основі. Тобто можна сказати, що Казаков погодився на збереження ось цієї команди, що зараз перебуває ну, по своїх місцях, має на увазі, на виконавчій якійсь посаді. Ну, сам пересмотрел за це время відношення до некоторым замам. тобто есть убедился, що вони действительно стараються і работають але... це... много. Многие віпроси за это время просто у нього отпали. Игорь, все депутаты Северодонецкого горсовета согласны на это мировое соглашение, не будет ли каких-либо ссор в дальнейшем? Не понимаете, в основе этого соглашения находится здравый смысл. Если мы находимся в рамках этого здравого смысла, то кто же будет против? Только те люди, которые неадекватные. Ну, таких у нас нет. Таких немає. Бачите, от ще позавчора там ще були, а от сьогодні немає. Пане Ігорю, простіше запитання поставимо. Чи а, якою буде більшість у міськраді для цього єднання? Ваші прогнози? Мої ну, прогнози. Вона все одно би увеличилась. По моїм прогнозам, 28-29 чоловік в будь-якому випадку десь через місяць. Якщо ну знаємо, певні джерела видавали інформацію, що міські депутати збиралися, начебто вчора, повторно усувати Казакова, якщо б учора суд його повернув на своє місце. А, від, ну, тепер ми розуміємо, що Казаков, вигравши суд, прийде і буде працювати і заважати депутати, і повторного усунення не буде чи ні. Ну, опять же, повторюсь, переговоры еще продолжаются. Если они будут продолжаться в таком же ключе, как они и начались, то, безусловно, Казаков, если суд так решит, вернется и будет работать. ему депутат Северодонецкой мискрады Игорь Будков був с нами на живом известку а... Ваши комментарии? Ну, знаете как, я понимаю, что Игорю Николаевичу очень сложно признать то, что все-таки какой-то поражение он задержал, он, мы прекрасно понимаем о том, что в любом случае, как бы там ни было, он игрок не самостоятельный, и все-таки ситуация, которая происходит в Луганской области, связанная с азотом, связанная с работой областной ну, нашего центра и нашего городского совета, она все-таки видна и наверху. Я думаю, что там тоже не одобряют это вот э, дело, что один человек пытается захватить власть. И то, что рассказывает Игорь Николаевич, я прекрасно знаю, что переговоры, которые были где-то две недели или три недели назад с Казаковым, было сказано о том, что Казаков должен быть свадебным генералом, а я буду управлять городом. Сейчас как бы, мы еще раз говорим, мы готовы идти, готовы работать. Если, опять же, Игорь Николаевич будет стоять на своем, ну, простой пример, да, э, как бы, и о о том, что необходимо вернуть профессионалов на коммунальное предприятие. Ну, как это, брензу который работал специалист, уволили, а поставили человека, который не имеет отношения. Ладно, поставили специалиста, ну хотя бы какое-то понимание было. Не специалист, это замы, два зама, э, которые ходят друг за дружкой, непонятно куда в командировки едят вместе, и все неразрывное. Они не нужны, они вообще не понимают. Не милый ваш посыл, ваш комментарий. Дополнить пожалуйста, вы говорите, что я... Будков проиграл. От ви зараз кажете, і тим не менш, ми почули, що домовленості і компроміс знайдено на тлі, на тлі того, що залишиться команда, яка зараз працює. Уточніть, Ну, Ми з Ігорем Ніколаєчем не розмовляли. Тобто, как бы для нас вопрос ще відкрит. по большому счету я еще раз говорю вчерашнее выступление в, на одном из телеканалов Сердонинска. А, ну и для, вас было и для меня и смотрели, было и для меня это было неожиданностью почему потому что как бы ну мы понимаем что у каждого свой сценарий у нас был свой сценарий мы понимали что как бы там ни было, для того, чтобы суд выиграть, вернуть надо Казаковым, понимали, что время шло на часы, мы определяли, кто как, во сколько должен сделать, что, ну, как бы там были свои сценарии. Мы понимали, что они были готовы, что люди там с 9 утра были на готове, что надо сделать, но в какой-то момент это все не случилось, тем более суд был отложен ровно на неделю. По непонятным причинам. Сейчас Игорь Николаевич говорит, ну пусть еще суд восстановит его. То есть он все равно еще пытается сопротивляться. Я скажу одно, что если мы на сегодняшний момент ну, вот не договоримся с той стороной, с опоблоком и там, перебежчиками, не знаю, то мы продолжим свою работу, мы точно так же будем показывать, доказывать, оказывать давление определенное, точно так же будем пикетировать, то есть будем показывать людям, чем занимается нынешняя власть, ну, по крайней мере, контролировать ее. Если, они, если они, мы будем работать в одной команде, ну, тогда мы, значит, будем работать и делать на благо города. Но в любом случае наша задача, кто бы ни был у власти, -блок ли в полной, в составе, либо с нами город должен строиться город должен ремонтироваться, ремонтироваться должны дороги обрезаться деревья делаться крыши это должно быть а должно быть прозрачно есть система прозора есть тендера и все это как бы все это будет видно. это прогнозовано 29, э... 29 депутатов ну давайте смотреть правде в глаза Прогнозованы большинства у них как бы да сегодня 24 человека есть у них на сегодняшний момент это Часть людей, ну, 16 человек их, там часть людей. Будущем, я не знаю, я это. думаю, нет. Думаю, это нет. Они... Да. Ну, опять-таки, давайте говорить о следующем. Если будут правильные решения, нормальные, то мы все поддерживать будем. Будет 36 за. Понимаете, если решения противозаконное, если бюджет, как они принимали в пакете 100, бюджет города, 100 вопросов и в пакете социальный бюджет города и земельные вопросы, ну это никуда не годится. А если отдельно, вопросов нет. Мы, мы что, против того, чтобы строилось что-то? Да Бога ради. Мы не против, Должны строить э, предприятия, которые находятся на территории города. Ну, как бы давать им приоритет. Ми теж за. Ну, це має бути все прозрачно. А, ну, а можливий такий варіант, що виграє там Будков Казакова, а програє та частина, як ви як ви називаєте, демократичних сил? Ну. В, В, ви, ви, конечно. Видя, как э, ведет себя та сторона, то есть как бы принцип один, что не, не до, когда мы садились договариваться, когда мы поговорили вечером о том, что э, с Будковым, как мы будем вести дальнейшую работу, на утром они совмещают Казакова и выдвигают пригебу на секретаря совета. Но мы понимаем, что это, э, с этими людьми надо держать э, уж, ну, как бы, на, на, них смотреть немножко с опаской, что играют, но они не, не очень честно. И остальное запытание. Скажите, вы чего какая-то дня места? Какое это будет свято? Свято объединяющее, свято... Ну, какой его сенс? Вы знаете, есть, да? вы знаете, в любом случае, я думаю, что в эти раз не должны втягиваться люди. Праздник должен быть праздником, тем более у нас его давно не было, хорошего праздника такого, Дня города. Поэтому я думаю, что День города в городе должен пройти достойно. Конечно же, ему никто мешать не будет, даже даже если мы не договоримся до той поры, мы ни, никто не будет выходить, не ни пикетировать, ничего не делать. Это однозначно, потому что День города, День химика – это знаковое событие, и народ должен просто отпраздновать прийти и как бы ну получить какое-то удовольствие и все-таки немножко отойти от тех событий, которые сегодня связаны с боевыми действиями, с переселенцами, которые вынуждены покинуть ну Я думаю, що частіш ну люди должны немножко отдыхать. Дякуємо. Сергій Самарський, депутат Сівероницької міськради, був у нас у студії. Дякуємо і все ж таки сподіваємося на примирення і те, що цей вектор буде підтримуватися. Усіма ми готові.